अजान किसने देनी? अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदन रसूलुल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदन रसूलुल्लाह हय्य अला अस्सलाह हय्य अला अस्सलाह हय्य अलल फलाह हय्य अलल फलाह अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا
فضل الله عليكم ورحمته ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم. ऐ वो लोगों जो ईमान लाए हो, शैतान के कदमों पर मत चलो और जो कोई शैतान О, вы те, которые уверовали, не следуйте по стопам сатаны. И тот, кто следует по стопам сатаны, то воистину повелевает он беспутство и порицаемое. И если бы не милость Аллаха к вам и не милосердие Его, ни один из вас никогда не очистился бы. Но Аллах очищает кого угодно Ему, и Аллах всеслышащий, всезнающий. Хазур говорит, Всевышний Аллах в этом аяте дал наставление детям Адама и верующим о том, что не надо следовать по стопам сатаны по той причине, что он является ослушником Бога и поступает против повелений Всевышнего Аллаха. Тот, кто сам не слушает Бога, будет учить этому других. Сатана сам является топливом для ада и делает топливом для ада тех, кто следует за ним. Всевышний Аллах ясно сказал сатане: «Я наполню ад теми, кто будет за тобой». Но человек не понимает этого, несмотря на то, что Всевышний Аллах ясно объяснил ему это. Одним словом, надо спасать себя от этого врага. Есть такие люди, которые не ценят религию, и они не знают, что такое ад и что такое рай, не верят в сущность Аллаха и не хотят понимать повеления религии. Есть такие люди, которые знают немного о религии, но их знания поверхностны. И есть такие, которые читают Коран для того, чтобы выдвигать против ислама обвинения. И они не получают никакой пользы от прекрасного учения ислама, не хотят освободиться от лап сатаны и не хотят искать Бога. Такие люди следуют за сатаной. Но есть и такие люди, которые претендуют на веру и называют себя верующими, но несмотря на их притязания, они следуют по стопам сатаны. И они не прилагают все свои силы, чтобы прийти под защиту Аллаха. Поэтому Всевышний Аллах предупредил верующих: не следуйте по стопам сатаны.
लाशऊरी तौर पर Верующие не должны думать, что если они уверовали, то они защищены от нападок сатаны. आगोश में आने की पूरी कोशिश न करके Всевышний Аллах говорит, что для них всегда существует опасность того, что они окажутся в лапах сатаны. इसलिए अल्लाह ताला इस आयत में И верующий также может быть схвачен лапами сатаны, как и неверующий. कि शैतान Чтобы уберечь себя от лап сатаны, верующий всегда должен поминать Всевышнего Аллаха. समझो कि हमें मान ले Сатана со дня сотворения попросил у Аллаха разрешения вводить сына Адама в заблуждение и отклонять его от прямого пути. शैतान के हमलों से И он сказал Богу: की «Я буду вводить их в заблуждение, используя многие предлоги, समझते हैं कि हम и они будут идти за мной». नहीं И сейчас мы видим, что большинство людей следует по стопам сатаны, и по его стопам следуют даже те, кто называет себя верующими. एक मोमिन भी शैतान के पंजे में गिरफ्तार हो सकता है जिस तरह एक गैर मोमिन हो सकता है इसलिए हर मोमिन का फर्ज है कि शैतान के हमलों से बचने के लिए अल्लाह ताला को हमेशा याद रखे शैतान ने तो रोज़े अव्वल से इब्ने आदम को नेकी के रास्तों से हटाने की इजाज़त अल्लाह ताला से इस दावे के साथ ली Всевышний Аллах предупредил в священном Коране: इंसानों को «А тот, кто убьет верующего намеренно, то воздаяние его — гиенна». हर रास्ते पर बैठकर Но сейчас нам уже ясно, что происходит в исламских странах. उन बहानों से Разве они не следуют по стопам сатаны, убивая друг друга? Террористические группировки убивают всех без разбора, कि अक्सरियत и все их деяния сатанические, и эти деяния ведут их в гиенну. कुछ आजकल हम दुनिया में होता देख रहे हैं हत्ता के ईमान का दावा करने वाले भी शैतान के पीछे चल रहे हैं जबकि अल्लाह ताला ने वार्निंग दी थी तंबीह की थी मसलन कुरान शरीफ में अल्लाह ताला फरमाता है Они обманывают себя тем, что посредством этих злодеяний они попадут в рай. यक़्तुल मोमिन И сатана тоже внушает им, что если вы это сделаете, то вы обретете рай. जहन्नम Однако Всевышний Аллах говорит, что если вы это сделаете, то вы не обретете рай, а попадете в ад, потому что, совершая эти деяния, вы следуете по стопам сатаны. दुनिया में हो रहा है ये क्या है आपस में एक दूसरे को कत्ल करके शैतान के पीछे चल रहे हैं फिर मजमूई तौर पर भी बिला जवाज किसी के कत्ल जो शिद्दत पसंद मुख्तलिफ हमलों में करते हैं किसी को भी कत्ल कर रहे हों ये सब शैतानी खेल है और जहन्नम की तरफ ले जाने वाले हैं जबकि शैतान के बहकावे में आकर जन्नत में जाने के नाम पर ये सब कुछ किया जाता है शैतान तो ये कहता है ये काम करो तुम जन्नत में जाओगे अल्लाह ताला फरमाता है ये काम करो Всевышний Аллах говорит верующим: जहन्नम में जाओगे всегда проверяйте себя, शैतान के не следуете ли вы по стопам сатаны, पीछे अल्लाह ताला मोमिनों को совершая большие или маленькие грехи, не следуете ли вы по его стопам. और देखते रहो Нельзя думать, что по стопам сатаны следуют только те, кто совершает теракты или убивает людей. शैतान के कदमों पर चल रहे हो Напротив, любой человек, который ослушивается даже самого незначительного повеления Всевышнего Аллаха, приближается к сатане. जरूरी नहीं कि सिर्फ शिद्दत पसंद Поэтому надо проявлять большую осторожность ради того, чтобы стать истинным верующим. बल्कि इंसान जब अल्लाह ताला के बज़ाहिर किसी Когда сатана нападает на человека, он вводит его в заблуждение таким образом, что человек не понимает этого. हकीकी मोमिन बनने के लिए
Он очень тонким образом ведет человека к ослушанию Аллаха. Он прямо не говорит человеку «не слушай Бога», а напротив, он ведет человека к порицаемым делам под предлогом благих деяний. एहतियात की ज़रूरत है। शैतान जब हमले करता है Когда он ввел Адама, мир ему, в заблуждение, उसका तरीका ऐसा он тоже ввел его в заблуждение под предлогом благого деяния. नहीं समझ जाए, या शैतान जब इंसानों को बरगलाता है, बुराइयों की तरगीब देता है, अल्लाह ताला के हुक्मों की नाफरमानी की तरफ ले जाता है, Этот аят, который я прочитал в начале проповеди, проливает свет на то, как порицаемые дела распространяются и как они охватывают большие территории. नेकी की आड़ में बुराइयों की तरफ ले Когда человек следует по стопам сатаны, जाता है। आदम को भी это означает, что он распространяет порицаемые дела. शैतान ने तो नेकी की Вначале человек считает порицаемые дела чем-то незначительным, इस बात पर भी रोशनी डाल и он думает, что от этих дел общество не получает никакого вреда. और किस तरह बुराई И таким образом многие люди начинают совершать эти порицаемые дела. को अपनी लपेट में ले लेती है। Они не называют эти дела порицаемыми из-за страха перед обществом के बाद и закрывают на них глаза. इंसान Или у них возникает какой-то комплекс, и они из-за этого молчат. बुराइयों को फैला रहा है। И сейчас в обществе есть много такого, что делается якобы ради свободы. बहुत छोटी सी लगती है, या इंसान समझता है कि इस बुराई ने क्या नुकसान उसे या मुआशरे И गосударство тоже разрешает им совершать эти дела, однако они являются порицаемыми делами. या बड़ी तादाद में लोग उसे करने लग जाते हैं। И есть одна незначительная вещь, которая в Европе считается порицаемой вещью. या मुआशरे Это хиджаб. उसको बुराई कहने से डरते हैं, या एहसास Они называют это ущемлением прав женщин, कि शायद и они говорят, что шариату не надо было давать повеление относительно этого. वो खामोश हो जाते हैं या अमल नहीं करते। बहुत सारे बातें हैं इस Некоторые девушки прекращают носить хиджаб из-за комплекса, который возникает у них по причине издевательства над ними в школах и колледжах со стороны учащихся и учителей. फिर इस मुआशरे में Сатана внушает девушкам, что хиджаб – это незначительная вещь. ज़ाहिर बुराई है И если они перестанут носить хиджаб, чтобы прекратились издевательства в обществе, то в этом нет ничего плохого, потому что они следуют всем остальным учениям ислама. गसब होते हैं पर्दे से। और इस मुआशरे में इस पर्दे के खिलाफ बहुत कुछ कहा जाता है। Но в это время девушка или женщина не думает о том, ये कोई बुराई नहीं, что это такое повеление, о котором сказано в Священном Коране. बारे में हुक्म की जरूरत नहीं थी। К стыдливости женщины относится ношение ею одежды, लड़कियां свидетельствующей о ее стыдливости. Честь женщины сохраняется, когда она спасает себя от нахождения в обществе мужчин. उनके दोस्त उसे पसंद नहीं करते, या स्कूल या कॉलेज में स्टूडेंट या टीचर बाज़ दफ़ा मजाक उड़ाते По милости Всевышнего Аллаха, в этом западном обществе есть такие девушки, которые очень хорошо отвечают, когда кто-то возражает против их хиджаба. हैं, ये तो मामूली सी चीज़ है, तुम कौन सा इस हुक्म को И они говорят, это наше дело, как нам одеваться, а вы заставляете нас снимать хиджаб की बातों से и таким образом лишаете нас свободы выбора. दुपट्टे स्कार्फ Мы тоже имеем право одеваться так, как мы хотим. बाकी काम तो तुम इस्लाम की तालीम के मुताबिक कर ही रही हो, लेकिन उस वक्त पर्दे उतारने वाली लड़की और औरत को ये ख्याल नहीं रहता
Но есть некоторые девушки, которые говорят, в этом обществе очень трудно носить хиджаб, и мы испытываем стыд от ношения хиджаба. Чтобы этого не было, родители должны воспитывать своих дочерей таким образом, что они должны стыдиться того, когда они не поступают согласно учению Всевышнего Аллаха, и никогда не стыдиться, когда они поступают согласно учению Всевышнего Аллаха. Также есть некоторые порицаемые дела, которые незаметно проникают в среду молодых людей. И когда они совершают одни порицаемые дела, они погружаются в другие порицаемые дела. Надо создавать такие посты, посредством которых вы могли бы не только защитить себя от нападений сатаны, но и давать отпор его нападкам. Не позволяйте сатане проникать в свою жизнь, поверив в то, что он любит вас. Напротив, всегда надо читать истигфар, и спрашивая прощения у Аллаха за свои грехи. И каждый мусульманин Ахмади должен стремиться встать под защиту Аллаха. Самым большим убежищем от сатаны является Всевышний Аллах. Одним словом, прибегайте к защите Аллаха от сатаны в эту порочную эпоху, читая истигфар и спрашивая у Аллаха прощения за свои грехи. Потому что только истигфар является тем способом, посредством которого человек может обрести защиту Аллаха от сатаны. Ни один человек не совершает грех, зная о том, что это является грехом, потому что это противоречит природе человека. Человек не совершает того деяния, о котором он знает, что оно приносит ему вред. Всевышний Аллах очень хорошо разъяснил верующим, что такое благие дела и что такое плохие дела. Одним словом, человек должен спасать себя от грехов и совершать благие деяния, поступая согласно учениям Всевышнего Аллаха, потому что сатане известно, что когда человек находится под защитой Аллаха, он не может причинить ему вреда. Поэтому сатана желает, чтобы человек вышел из этой крепости и пошел по его стопам. И он совершает свои нападки под предлогом благих деяний. Потому что только под предлогом благих деяний он может вывести человека из-под защиты Всевышнего Аллаха. Иногда его предлогом бывает сочувствие людям, иногда помощь людям. И таким образом мужчины и женщины знакомятся, и последствия этого бывают очень плохими. Поэтому святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, запретил посещать дома тех женщин, мужей которых нет дома. И причиной этого он назвал то, что сатана циркулирует в теле человека подобно крови.
Поэтому святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, установил правило, что мужчины и женщины брачного возраста не должны свободно встречаться, потому что если они будут это делать, то сатана тоже получит возможность сделать свое дело. Одним словом, мусульманам Ахмадии в этом обществе надо проявлять особую осторожность, потому что в этом обществе нет никаких препятствий для того, чтобы юноши и девушки могли свободно встречаться. Порицаемые дела возникают не только из-за встреч юношей и девушек. Наблюдается также, что когда встречаются женатые мужчины и замужние женщины, тоже возникают очень плохие последствия, разрушающие семейную жизнь. Милостью Всевышнего Аллаха к нам является то, что Он даровал нам возможность принять обетованного Мессию, мир ему, который разъяснил нам мудрость каждого повеления ислама. И Он сказал, что надо поступать согласно каждому повелению Всевышнего Аллаха и святого пророка. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, без всяких колебаний и вопросов. В настоящее время среди тех вещей, которые ведут к порицаемым делам, появились телевидение и интернет. Люди часто до поздней ночи смотрят телевизор, и когда вы проанализируете, почему люди не совершают утреннего намаза, то вам станет ясно, что они до поздней ночи смотрят телевизор или сидят в интернете. И поэтому утром они не могут проснуться на утренний намаз. Эти вещи являются такими бесполезными привычками, что если человек привыкнет к ним, то он часто будет терять свой утренний намаз. И для него будет очень трудно просыпаться утром. А некоторые люди становятся такими, что они совсем не придают значения утреннему намазу. Намаз – один из важнейших столпов ислама, и совершать его обязательно. Не разрешено пропускать его даже во время войны, болезни и в поездке. Человеку необходимо совершать намаз в любом положении, даже сидя или лежа. Его надо совершать и в путешествии, но в сокращенном виде. Повеление совершать намаз относится и к мужчинам, и к женщинам. Но сатана внушает интерес к мирским телевизионным программам и отдаляет от намаза. Интернет тоже относится к числу таких же вещей. В нем есть много интересного, и сейчас создано много приложений для айфона и для айпада. Сначала человек скачивает эти приложения с намерением смотреть хорошие передачи. Но наблюдается то, что затем люди смотрят такие передачи, которые портят нравственность. Есть много семей, в которых мужчина не выполняет своих обязанностей по отношению к своей жене и по отношению к своим детям из-за телевидения или интернета. Они до поздней ночи смотрят телевизионные программы или сидят в интернете. И когда дети видят,
что их родители до поздней ночи смотрят телевизор или сидят в интернете, то они тоже поступают так же. Ахмадийским семьям надо остерегаться таких болезней. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, очень сильно беспокоился о том, как надо спасти верующего от нападок сатаны. Для этого он научил мольбам своих сподвижников. Один сподвижник передал: святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, научил нас следующей мольбе: «О Аллах, создай любовь в наших сердцах, исправь нас и веди нас по путям безопасности. Спаси нас от мрака и веди нас к свету. Спаси нас от внешних и внутренних порицаемых дел. Вложи благословение в наши уши, в наши глаза, в наших жен и в наших детей. Обратись к нам со своей милостью, потому что Ты, принимающий мольбы, и милосердный. Дай нам возможность благодарить Тебя за Твои блага и говорить хорошие слова о Твоих благах, и прими от нас эту нашу благодарность и одари нас своими благами совершенным образом». Это та мольба, которая удерживает нас от неправильного мирского времяпровождения. Это для того, чтобы мы не совершали всякого рода бесполезные дела и были спасены от нападок сатаны. Сейчас в мире под предлогом развлечений совершаются очень абсурдные дела. Когда человек будет возносить мольбы о том, чтобы благословение было вложено в его глаза и уши, и будет возносить мольбы о том, чтобы Аллах вел его к свету и спас его от мрака, и будет возносить мольбы о выполнении своих обязанностей по отношению к своей жене и детям, то он сам по себе будет отдаляться от порицаемых дел. И таким образом, этот верующий станет причиной спасения от сатаны всей своей семьи. Сейчас мы живем в такое время, когда современные средства связи приблизили людей друг к другу. Но, к сожалению, эти средства больше приблизили человека к сатане, чем к Аллаху и к совершению благих деяний. В таком положении мусульманам Ахмади надо проявлять большую осторожность. Всевышний Аллах даровал нам благо МТА и также даровал нам веб-сайт alislam.org для духовного развития общины. Если мы будем пользоваться этими благами, то они станут причиной нашего приближения к Аллаху и отдаления от сатаны. Если вы хотите смотреть другие телевизионные программы, то родители должны проявлять осторожность в том, какие программы смотрят их дети. Они должны смотреть такие передачи, которые приносят пользу и свободны от всякого порока. Так что надо остерегаться плохих передач, потому что они отдаляют от Аллаха.
В каждой ахмадийской семье все вместе должны смотреть пятничную проповедь по МТА. И также ежедневно смотреть в течение 1 часа какую-нибудь передачу по МТА. И в тех семьях, которые так поступают, видно, что Аллах оказывает им свою милость. Старшие члены семьи и их дети изучают религию. Любой, кто будет поступать так, будет получать пользу для своей религии и будет отдаляться от сатаны, и в нем появится склонность к обретению приближения ко Всевышнему Аллаху, и в его семье будет создано спокойствие и такое благословение, которому научил нас святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, в своей мольбе. और इसके अलावा कम से कम 1 घंटा रोजाना MTA के दूसरे प्रोग्राम भी देखें। जिन घरों में इस पर अमल हो रहा है वहाँ अल्लाह ताला के फजल से नजर आता है कि पूरा घराना दीन की तरफ माइल है। बच्चे भी दीन सीख रहे हैं और बड़े भी दीन सीख रहे हैं। इससे जो भी अमल करेगा। Одна женщина написала мне, что ее сын до 15 лет регулярно совершал намаз и постоянно посещал мероприятия общины. Но сейчас он вырос, и у него появились такие друзья, которые далеки от религии. И он сам тоже отдалился от религии. Да, это правда, что общество сильно влияет на молодых людей этого возраста. Так что родители должны создать дружеские отношения со своими детьми и постоянно рассказывать им, что такое добро и что такое зло. И они должны создать в своих семьях религиозную атмосферу. Как я уже сказал, Всевышний Аллах создал средства, которые можно использовать как для развлечения, так и для воспитания. Если вся семья использует эти средства для воспитания, и они все вместе будут смотреть полезные передачи, то дети поймут, что они имеют значимость и ценность в своей семье. И поэтому они не будут бесполезно проводить время на улице и не будут искать спокойствие на улице, потому что это спокойствие они уже обрели в своих домах. Также обязанностью родителей является создать прочную связь своих детей с соответствующими организациями общины. И эти организации тоже должны выполнять свои функции. Детские организации должны воспитывать детей, юношеские организации должны воспитывать юношей и женские организации девушек. Большой обязанностью этих организаций является то, что они должны создать прочную связь этих людей с общиной. Большинство жалоб поступает относительно девушек. Для девочек и женщин существует 2 разные организации. Одна организация Насират для девочек до 15 лет, и вторая Ладжна и Маула для девушек с 15 лет. Девушки с 15 лет становятся членами организации Ладжна и Маула, но некоторые женщины пожилого возраста проявляют такое отношение к девушкам, что отталкивают девушек от системы общины. Одним словом, надо проявлять такое отношение к девушкам, чтобы они еще больше укрепляли свою связь с общиной. И руководители общины должны относиться к ним с любовью. В ином случае сатана, сидящий в засаде, как только он видит какую-то слабость, сразу совершает нападение. И когда у кого-то возникают жалобы относительно руководителей,
сатана хватает его своей хваткой. नौजवान लड़कियों को होती हैं कि लजना की तंजीम में 15 साल के बाद लजना सब Мы приняли имама времени, и мы должны вести окончательную войну против сатаны. और बाज बड़ी उम्र की औरतें Но если мы своим поведением даем возможность сатане совершать нападки, то он тут же начинает совершать нападки под предлогом сочувствия. वो बच्चियों को И те руководители, которые ведут себя недостойно, являются помощниками сатаны, а не Аллаха. बस ओहदेदार Одним словом, за то, что Всевышний Аллах оказал нам свою милость, इन्हें दीन के साथ जोड़ें, нам надо прилагать все свои силы для снискания довольства Всевышнего Аллаха. अपनी मजलिस के साथ जोड़ें, जमात के साथ जोड़ें, वरना शैतान तो इस ताक में है। Каждый разумный человек, каждый юноша и каждая девушка должны понимать, что то, что они приняли Ахмадият, является милостью Всевышнего Аллаха, उसे अपने काबू में करो। и то, что они родились в ахмадийской семье, тоже является милостью Всевышнего Аллаха. तो इस वजह से कि इस जमाने में Всевышний Аллах дал им возможность принять того обетованного Мессию, мир ему, आखिरी जंग है, о котором благовествовал святой пророк, हम अपने अमल से мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. दे रहे हैं कि И он должен нанести поражение сатане в настоящую эпоху. ओहदेदारों के रवैयों की वजह से शैतान हम Поэтому не отдаляйтесь от религии, видя поведение какого-то руководителя или так называемого уважаемого человека. मसीह Напротив, मददगार नहीं है। вы должны стать помощниками обетованного Мессии, мир ему, в этой войне против сатаны. तौर पर ये कोशिश करनी है И ради этого вы должны возносить мольбы о том, чтобы Аллах нанес поражение сатане. और जमात के अफराद को भी बचाना है। Всевышний Аллах изрекает: ताला ने जो फजल किया है, «Я являюсь всеслышащим, всезнающим. अल्लाह ताला की रजा И я знаю, сколько существует опасностей для нападок сатаны. अकल वाले Но если вы прилагаете усилия и возносите мольбы о спасении от сатаны, लड़कों और लड़कियों то я обязательно услышу ваши мольбы. ये जहन में रखना चाहिए कि इन पर अल्लाह Так что вы должны оберегать себя от такой атмосферы, ताला किया है। посредством которого сатана совершает свои нападки. फीकदी या अहमदी घराने में पैदा किया। И возносите мольбы о том, чтобы Аллах защитил вас от нападок сатаны. जिसके आने की खुशखबरी हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी थी, जिसने इस जमाने Всевышний Аллах говорит, что будут приняты те мольбы и усилия, которые сделаны с благим намерением, и вы будете спасены от сатаны. या ओहदेदार के И особенно те люди, которым доверено служение религии, должны сделать свои слова и деяния соответствующими желанию Всевышнего Аллаха. ये मऊद का मददगार बनना है और इसके लिए अल्लाह ताला से दुआ करनी है। अल्लाह ताला फरमाता है कि मैं समी और अलीम हूँ, सुनने वाला हूँ और इल्म रखने वाला हूँ। И они должны возносить мольбы о том, чтобы из-за их поведения никто не попал в объятия сатаны. जानता हूँ कि तुम इससे बचने के लिए И ни один член общины не должен быть таким, кто следует по стопам сатаны. तुम दुआ Всевышний Аллах изрекает, что Он будет принимать такие мольбы, и Он всегда будет давать таким людям наставления о том, ऐसे ख्यालात как можно спастись от нападок сатаны. माहौल से ही बचाओ जिससे इंसान В ином случае невозможно спасти себя от нападок сатаны. और Поэтому всегда просите помощи у Аллаха. शैतान के हमलों से Как я уже сказал, сатана сказал Богу, फरमाता है что если ты мне не запретишь и дашь мне отсрочку, то я обязательно буду вводить человека в заблуждение. अल्लाह ताला के यहाँ कबूल И ради этого я буду прилагать все свои силы. से तुम महफूज रहोगे। В этом деле сатана прилагает все свои силы и совершает нападки не только на обычных людей, но даже на святых людей. की रहनुमाई और तबीयत का काम जिनके सुपुर्द है, अपने कौल और फेल И सатана предпринимает попытки, ताला की रजा чтобы до своей смерти они совершали такие поступки, ताला से खालिस посредством которых они последовали бы по его стопам. वजह से किसी को शैतान की झोली में न जाने दे।
बल्कि किसी तरह भी कोई फर्द जमात भी शैतान के पीछे चलने वाला ना हो। अल्लाह ताला फरमाता है कि ऐसी खालिस होकर की गई दुआओं को मैं सुनूंगा और तुम्हारी भी और उन लोगों की भी रहनुमाई करता रहूंगा जिन पर शैतान हमले करता है, या ताकि तुम इन हमलों से बच सको, वरना अल्लाह ताला की मदद और उसके आगे झुके बगैर Один человек рассказал свой сон обетованному Мессии мир ему. बस अल्लाह ताला की मदद तलाश करो। Обетованный Мессия мир ему выслушал его и сказал: कि मैंने कहा «Твой сон заканчивается на удивительной вещи, था и посредством таких вещей сатана желает обмануть человека. Но очевидно, что твой исход будет очень хорошим, потому что твой сон заканчивается на хорошем. И в таких случаях исход часто бывает хорошим. इस कोशिश में Об одном святом человеке написано, что когда он умирал, последними его словами были слова «Не сейчас, не сейчас». Услышав его слова, один его мюрид, последователь, очень сильно удивился. ताला के वलियों को भी आखिर वक्त तक И он стал днем и ночью с рыданиями возносить мольбы о том, чтобы понять смысл этого. ये कि मरते मरते भी कोई ऐसा अमल Однажды ему приснилось, что он встретился с этим святым человеком и спросил у него: जिसमें «Почему вы произнесли эти слова перед смертью?» शख्स ने अपने ख्वाब का जिक्र किया, Он ответил: इस पर «Сатана совершает нападки на каждого человека, находящегося при смерти, чтобы лишить его света веры. शैतान इंसान को И по своей привычке он пришел и ко мне, и он хотел сделать меня вероотступником. अगर मालूम हो हुआ है कि तुम Когда все его нападки на меня оказались безуспешными, अच्छी जगह पर वाक़ हो, он начал говорить: «Ты уже спасен от меня». उसकी जो ख्वाब का इख्तिताम था И в ответ на это я сказал: कि वहाँ «Не сейчас, не сейчас. ये हुआ कि शैतान से बच Пока я не умру, я не буду полностью спасен от тебя». मुस्लिम फरमाते हैं कि अक्सर ऐसा हुआ करता है कि शैतान के हमलों से अगर इंसान बचने की कोशिश करे तो बचता ही अल्लाह ताला का फजल हो तो होता है। Вот таким был уровень веры святых людей, которые они нам показали. लिखा है जब उनका Сатана до последнего мгновения совершает нападки на святых людей, чтобы ввести их в заблуждение. इंतकाल मरने लगे तो मरते Поэтому надо всегदा опасаться сатаны, फासले अभी नहीं, потому что как только обычный человек проявляет пренебрежение, сатана сразу охватывает его в свои объятия. और रात दिन रो रो कर दुआएं मांगने लगा उनकी वफात के बाद। Так что всегда надо приносить покаяние и читать истигфар, и спрашивать прощения у Аллаха за свои грехи. खैर एक दिन ख्वाब में उनसे मुलाकात हो गई, उन वलीउल्लाह से। उनसे उसने दरियाफ्त किया कि ये आखिरी अल्फाज क्या था और आपने क्यों कहा था ये अभी नहीं। आपने जवाब दिया, उस वलीउल्लाह ने जवाब दिया कि शैतान चूंकि मौत के वक्त हर एक इंसान पर हमला करता है, उसका नूर ईमान, ताकि उसका नूर ईमान आखिर वक्त पर छीन ले, इसलिए वो हस्बे मामूल मेरे पास भी आया और मुझे मुर्तद करना चाहा, दीन से दूर हटाना चाहा। और मैं जब उसका कोई वार चलने नहीं दिया तो मुझे कहने लगा कि तू मेरे हाथ से बच गया, इसलिए मैंने कहा था कि अभी नहीं, यानी जब तक मैं मर ना जाऊं मुझे तो इससे इत्मीनान हासिल नहीं हो सकता। बेशक वरगलारा मैं Обетованный Мессия мир ему, рассказывая о попытках сатаны совершать нападки на человека, изрекает: इसलिए जब तक «Сатана всегда сидит в засаде, मैं ये नहीं कह सकता чтобы ввести человека в заблуждение и испортить его благие деяния. है वो मयार Его желанием является ввести в заблуждение посредством благих деяний. बस शैतान И он предпринимает все попытки для создания смуты любого вида. किसी तरह Например, когда человек совершает намаз, अंजाम बद сатана желает примешать к его намазу действия, совершаемые на показ. एक मोमिन के लिए तो बड़ा खौफ Хазур поясняет, совершая намаз, человек совершает благое дело, का लम्हा जो है
Но сатана внушает ему, что какую-то часть намаза надо сделать на показ, и таким образом в намазе создается беспорядок, и его намаз теряет искренность. Обетованный Мессия мир ему продолжает. И он, сатана, желает, чтобы тот, кто руководит намазом, тоже был погружен в эту болезнь. Одним словом, мы никогда не должны утрачивать страха перед нападками сатаны, потому что он открыто нападает на порочных людей и грешников, и они уже стали его добычей. Но он без колебания совершает нападки даже на святых людей. И когда у него появляется возможность, он сразу совершает на них нападки любого вида. Тем людям, которые находятся под сенью милости Всевышнего Аллаха, известны тонкие дерзости сатаны, и они возносят мольбы Всевышнему Аллаху о спасении от него. Но те, кто являются слабыми и незрелыми, иногда погружаются в грехи. Одним словом, верующий всегда должен возносить мольбу и истихфар о том, чтобы он был спасен от всякой дерзости сатаны. Обращая наше внимание к истихфару, обетованный Мессия мир ему изрекает: некоторые люди получают известие о грехе, некоторые нет. Поэтому Всевышний Аллах навсегда вменил в обязанность вымаливания прощения, дабы человек постоянно просил прощения за совершенные им грехи. Он должен просить прощения как за внешние грехи, так и за внутренние грехи. Он должен просить прощения за грехи, о которых он знает или не знает, за грехи рук, ног, языка, носа, ушей, глаз и всего остального. Сейчас нужно читать молитву Адама мир ему: «О Владыка наш, мы причинили вред самим себе, и если Ты не простишь нас и не помилуешь нас, воистину окажемся мы из потерпевших убыток». Наставляя свою общину, в одном из своих писаний обетованный Мессия мир ему изрекает: «О мои дорогие, не поступайте так, чтобы вы стали одними из тех, кто не придает никакого значения повелениям Всевышнего Аллаха. Яд нынешней философии не должен влиять на вас. Вы должны следовать повелениям Всевышнего Аллаха, подобно ребенку. Совершайте намаз, потому что он является ключом для всех видов счастья. Когда вы встаете на молитву, не вставайте на нее только следуя традиции. Так же, как перед молитвой совершается физическое омовение, следует совершать и духовное омовение. Очищайте части своего тела от всех мыслей, кроме мыслей о Всевышнем Аллахе. Только в этом случае вы предстанете пред Богом, совершив оба омовения. Многократно возносите мольбу в намазе и сделайте своей привычкой рыдать и плакать в намазе, чтобы вам была оказана милость. Выбирайте истину, потому что Аллах видит состояние ваших сердец. Разве человек может обмануть его? Разве он может посредством своих хитростей обмануть его? Крайне злочастный человек совершает свои порочные дела до такой степени, словно он думает, что Бога не существует. И в этом случае он очень быстро гибнет, и Всевышний Аллах не придает ему никакого значения. О мои дорогие, логика этого мира тоже является сатаной. И эта пустая логика мира является иблисом. И она уменьшает свет веры и создает бесстрашие в совершении грехов. Хазур поясняет, это все относится к сатаническим вещам. Если вы будете следовать только логике, то ваша вера будет уменьшаться. Обетованный Мессия мир ему продолжает. И она, логика, приводит почти к атеизму. Так что спасайте себя от этого,
создайте в себе такое сердце, которое является смиренным и покорным. И поступайте согласно повелениям Всевышнего Аллаха, безо всяких колебаний. Станьте подобно ребенку, слушающемуся свою мать. Учение Священного Корана желает довести вас до высочайшего уровня богобоязненности, поэтому внимательно слушайте их и поступайте согласно им. Пусть Аллах сделает так, чтобы мы никогда не следовали по стопам сатаны. Пусть мы станем теми, кто склоняется перед Всевышним Аллахом и просит у Него помощи, и следует Его повелениям, и поступает согласно учениям Священного Корана. Пусть мы станем теми, кто благодарит Всевышнего Аллаха за то, что Он дал нам возможность признать Его посланника, который должен был нанести поражение сатане. Пусть мы станем теми, кто выполняет свой обет, данный обетованному Мессии мирому, и отвергает всяческие нападения сатаны. Пусть Аллах даст нам возможность сделать все это. Аминь. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر